Короче, если вы заблудитесь в лесу, то можете посмотреть, где растет мох, и вы поймете, где север. Вот он или там, или вон там. Или вон там. Или вот там еще. Вот Или вон там. Вот там где-то. А может вон там. Короче, здесь на деревьях мох растет абсолютно в разные стороны. Так как понять, где север? Артур, может быть еще вот там. Да, может там. Вон, Вон. А эти показывают, что там. Короче, так. Вот, смотрите. А этот показывает, что вон там. Короче, так сильно еще нас не обманывали, по-моему, никогда.